Еще один важный нюанс, когда будете чинить проводку ручки двери. Я вот в профилактических целях поменяю еще вот этот храповик шестерен, хотя мой у меня еще цел. А также поставьте наоборот шестеренку, она не делает полный оборот, она делает всего, там, не знаю, там 30-40 градусов вращения. Видите, вот эти три зуба уже сильно изношены. Проверните мотор и поставьте другой стороной, где новые зубья. И новые зубья будут по новому храповику. Все это добавьте литольчика, и тогда это еще лет 10 прослужит.